Компания USA Moto Parts в городе Пиалап, штат Вашингтон. Подбираем очередной мотоцикл с аукциона. Сегодня я вам покажу старенький, но целенький. 2006 года Kawasaki ZX 600. Вообще в хорошем состоянии, только поломан замок зажигания. Его, по-видимому, кто-то, как говорится, спионерил. И потом оставили его. И таким образом он попал на аукцион через страховую компанию. Нету замка зажигания. Вот и вся поломка. И траверсы выломали. Цена такого мотоцикла с аукциона очень недорого. Я просто не оглашаю, потому что мотоцикл идет в Россию. Ну, такая смешная цена для мотоцикла. Так что те, кто еще не выбрал, не определился с мотоциклом, вот сейчас самое то время, когда можно не спеша, без спешки купить мотоцикл недорого, отправить его. Он попадет в город Владивосток, с Владивостока уже по регионам, и вы успеете к сезону не спеша. Все, наши контакты будут под этим видео, кому интересно. Также на сайте usamotoparts.ru есть контакты Андрея Матвеева. Он находится в Москве, в курсе по всем вопросам, что связано с аукционами, с переводом денег, с оплат. Ну, в общем, короче, весь спектр. Все, ребята, все, давайте, пока.